Що, шановні, що вони їдять? Ми з вами обозрілі. Давайте ще трішки подивимося, як вони в принципі живуть в їхній великій нафтогазовій державі. Всем привет! Немного расскажу про наш поселок. Мы живем в Нижегородской области, поселок чистый. У нас в основном вот такие бараки деревянные, у нас нет газа, все топят печки. Есть такие квартиры, никому не нужны, есть даже такой дом заброшенный, мы в детстве в нем лазили. Есть, конечно, такие домики, частные, обычные маленькие домики. Есть заброшенные дома, тоже никому не нужные. Есть домики, которые заново начинают строить, дачники. Мы живем тоже в бараке, вот в такой квартире, но ну, у нас еще есть вот этот дом, но он не достроен, и планируем скоро его достраивать. Сейчас он вот в таком виде. Еще у нас є своя баня. Сюди ми ходим как на дачу, летом жаримо шашлык. Є вот така баня общественная. Сюди в п'ятницю ходять женщины, в субботу, мужчини. Внутри... Не, не, не доснімала. Там якась така якась площа, и все. Ну, не життя, а мрія. Просто мрія пересічного росіянця. Бараки. Заїжджай, живи, радій життю. що кому не подобається. Все є. Там все є. І бачите, вона показала, що будують вони будинок. В принципі, непогано виглядає. Я перейду на російську мову. Росіяне. А якщо всім вам? По вот такому достроенному хорошему дому. Вы бы отказались жить хорошо. Просторный дом. Баню можете себе построить. Чистый воздух, наверное. Вы бы отказались, чтобы вам всем государство платило хорошие деньги. Чтобы вы имели возможность строить дом или делать хороший ремонт в квартире. Но судя по тому, что война между нами идет уже 11 лет, а это только между Россией и Украиной, а воюете вы постоянно, судя по всему этому, по вашей короткой истории, вас устраивает только война. Вы не хотите жить хорошо, вы даже не стараетесь, вы хотите жить плохо. И самое страшное... Вы очень хотите, чтобы и другие так жили. Ну, это жах. Что она показывает? Чем она хизуется? Чем? Бараками? Величие. Давайте еще трешечки величия. Adam. Adam. Ключик, пожалуйста, если не стало воды, за ключиком пошел. Все под носом. Садик под носом. Школа под носом. Баня под носом. Это вообще райское место. Отопление есть. Все сделано. Только нет горячей воды и нет у нас газа. Газ в кто-то на Жить можно. Так же, как и все благоустроенные дома. Чего не хватает? Жить можно. Только и газу нема, воды нема, канализации нема. А на початку вона казала, кама рядом, річка така. Річка рядом. Сходи, набери води, покупайся, випери свої речі. Що не влаштовує все поруч, всі удобства, так сказати. І ця жіночка вона щиро це каже. Вона, вона щиро це каже. Вона не розуміє, що можна жити інакше. а загнивает Европа. Ничего не перепутайте. Администрация Чинского района в 21 веке, в веке технологий, у нас люди топят снег. Вот все так нас диванка Для того, чтобы помыть посуду, полы, постирать вещи. Потому, а, потому что, что у, у нас, нас нет не ни питьевой воды, ни единственной колонки. А что осталось? Уже 28 лет. Проблема никак не решается. А, есть, значит, льготные тарифы. Но наш исполняющий обязанности главы района Ачевского Ярослав Олегович Долгирев не собирается, наверное, что-то сделать для селян в Каравке. Не у всех есть, есть транспорт, не у всех, всех есть, есть возможность подвести питьевую воду. Это просто издевательство над людьми, просто над людьми, над людьми не только над пенсионерами, пенсионерами а вообще, вообще. У нас у вода идет со скважин, такая, что она вообще никуда не, водится, не годится. А у а людей, у которых вообще, нет, вообще только летний водопровод, водопровод перемерзает вода. Да. Были заключения СЭЦ и вообще и как, как такое может быть? быть? Красноярский край, богатый край. Всего 170 километров от столицы Восточной Сибири. Такая безнадега. Вот все так нас Ну вот как, как это, возможно? это возможно? Вот как? Разве как это вот это нормально? Вот разве это нормально? Это нормально? Наши представители власти, власти являются членами Наша партия Единая Россия. И спится им спокойно. Единая Россия. Когда за подвоз воды пенсионерам 400 литров, это 8 фляг, заплатили в пенсионеров 4 1850 рублей. И люди очень приличные. Не пьяницы, всю жизнь отработали. Но, Но если, если нет, нет возможности привести питьевую воду. Муж заболел. Муж заболел. Муж заболел. Как жаль. Нам. Дети в Красноярске когда могут привозят. привозят. Ну вот как он... быть? Как быть? Кто виноват? Кому отвечать? Как э, кричать э, Соловьев на своих эфирах? Хто буде відповідати за те, що дрони долетіли до Татарстана? Хто буде відповідати за те, що немає води у пенсіонерів? Як вона там сказала, це нормально такі условия? У мене є відповідь: так, це для вас нормально. Ви так живете десятками років. Так, це для вас нормально. Ви раз за разом обираєте одного і того ж. Кіна, і це для вас нормально. Що хочеться додати. Жріть і не обляпайтесь. Це для вас норма. Так, що я ще для вас підготувала? Ну і трішечки про е, майбутніх двохсотих. х Або як їх ще називають е, Живіці. Будь ласка, перший раз, коли я це дивилася, я навіть плакала від злості. Так що ем, обережно важкий контент. Мы, мы, мы показываем Курахова. Курахова. Все нормально, это может мы новые хиле. Освободители. Мы себе нашли квартирку. Купили. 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 Вот так У же, Ну, правда, немножко грязновато. Вот, это, наш, это наша квартира, здесь все тоже делается, наша комната работает, тут все обрабатывается, вот. у нас все сделано по красоте, пивишки не залетят, зашивается, укрепляется. укрепляются, вот. тут будет рабочее место, ну вот такая старенькая квартира, в что мы Открыли мы эту конечно. <laughs> Тоже вроде бы более-менее нормально. Вот, как я. вроде бы даже с края... Вот тут. А нам а такое ты? не надо. Аквариум. А? -а, -а? Я тебе еще раз Сначала Так берешь, А Нет. Нет. Я тут нашел. Я Бухло нашел. Бухло. Нет. Вот так и живет. Тем выключи Выключи видео, пожалуйста. перчатка. Нажми. Мені дуже хочеться, я зроблю нарізку. Дуже хочеться, щоб це відео подивились і росіяни в тому числі. Вони ж не вірять в те, що саме роблять освободітелі, знаходячись в Україні. Вони ж не вірять. О, пардон! Курщина вже починає щось здогадуватись. уже начинают разуметь, что такие освободители. Это снимал Курахова. Россияне, какие еще нужны доказательства? Вони сами все документуют. А, ну да, Вышние. Они сами все снимают, как они квартиры повскрывали. Они все показывают. И Вы до сих пор не верите, что это Ваши мальчики? Телевізор присмотрели стирить. Вторая армія мира. Поїхали далі, так теж про величие Второй з кінця армії мира. 5 ходов. 4 судимости. Три судимости. Три судимости. Вторая судимость. Две судимости. 3 судимости. Нанесение тяжких телесных с летальным исходом. Статья 105. Статья 105, часть 2. 105. 105, часть 105, 105, 2. 105, 105, 1. 105, 105, статья 105, часть 1. 105 я сидел, блядь, вот и два. 5-го, 73-го года рождения, третья судимость. Отсидел 2 года. Статья 105, часть 30, не закончена. Знаете, это я даже больше не для вас показываю, а для россиянцев. Вот это ваша армия, говорю по-русски, вот это ваша армия. Я к вам такая. А вы не задумывались, россияне, что будет с вами, когда вот такая ваша армия вернется домой, вернется в ваш город. Что они сделают с вами? Вы не думали? Подумайте, если есть чем. На тему, нажаль, не все. А оце відео я вважаю максимальне лицемірство. І дуже хочеться, щоб потім знайшли кожного військового злочинця. Кожного. Дорогие господа, здравствуйте, я риэлтор, если кому нужна недвижимость, ниже, ниже рыночной стоимости, вообще за копейки предлагаю вам недвижимость, на любой вкус и цвет, на любой вкус и цвет, ребята, предлагаю вам недвижимость, Ниже рыночной стоимости убираем, смотрим. На любой вкус и цвет, ребята. Можно сказать, отдают даром. Ну, по тему. Жесту, я зрозуміла, що він вагіньор. ПВК вагіньор Ну, оці, які були з минулого відео. Який це населений пункт, на жаль, я не з'ясувала, не знаю. Бачите? Ріелтор. Він приїхав в Україну працювати ріелтором. Нічого, нічого. Живитесь. Це просто питання часу. Так, я перевіряю, чи все я вам показала. Так, на сьогодні поки що. Все видосы.